Еще раз здравствуйте. Мы сегодня снимали одно видео про один кусок клубники или участок, как мы говорим. Я рассказывал и показывал. Мы рассаживали в том году клубнику клери, которая очень вкусная, хорошие вкусовые качества, внешний вид очень хороший, да. Но нам захотелось развести ремонтантную клубнику, да, которая плодоносит круглый год до морозов. И мы долго выбирали и остановились на сорте Альбион. Вот в том году мы у себя на рыночке купили на рассаду 50 кустиков. И дай бог, чтобы нас не обманули, да, и посадили их. Вот я в предыдущем видео показывал, как там приживаемость нашей рассады. Почти 400 кустов, там почти стопроцентная приживаемость. И здесь мы купили и посадили 50 кустиков. И вот сейчас мы в общем плане, да, вы увидите, что очень много пустых ячеек. Видите? Вот два нет, там два нет, вон нету. То есть, что значит вот покупать на рынке, грубо говоря. Вот и сразу результат. С 50 кустов. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7, 8, 10 ячеек. Вот представьте, пустых. С 50 кустов. Это, грубо говоря, 20% не прижилось. Вот. Ну, ничего. Главное, что лишь бы я переживаю, лишь бы это был сорт, который соответствует названию. Клубника Альбион, она очень тоже вкусная. Она довольно-таки упругая, но она очень сладкая, да. И самое главное, что это сорт ремонтантный, он плодоносит почти, вот, грубо говоря, с мая и до конца осени, да, до заморозков, да. Вот мы там, я рассказывал, показывал, что необходимо клубнику вспушить, необходимо ее там полить, пушить 3 раза до сбора урожая, даже до цветения. Это все необходимо сделать. Но я забыл сказать один немаловажный нюанс. Как раз вот сейчас до цветения период подкормки клубники. Ну, кто чем подкармливает, кто это самое, кто куриный помет, кто этот самый специальное удобрение покупает в магазинах. Сейчас очень много подкормок разных и все. Но наша семья, вот я с женой, мы склоняемся всегда к натуральным подкормкам. Ну, у нас курей, естественно, нету. Ну, вот по пути на дачу мы находим, на лугу пасутся наши коровки, не наши, а чьи-то коровки. И они нам дают, вы поняли, навозик. И мы его настаиваем 10 дней в бочке. И потом по литре навоза, ну, этой нашей настоянной жидкости на 10 литров воды. И разбавляем. И под каждый кустик поливаем. И клубничку моментально не узнать. Натуральные подкормочки, но на них клубника реагирует очень хорошо. Хотя навоз рекомендуется не очень часто. Вот этой одной подкормочки навозом достаточно. Ну, на этом что? Хочу закончить наше коротенькое видео. Будем надеяться, что это тот сорт, который мы купили. Хотим получить хороший урожай. Удачи! Подписывайтесь на наш канал. Мы будем показывать, когда будут плоды. Вот мы сравним два сорта. У нас, я же говорю, есть Альбион, вот это, есть Клери, и есть наша еще там, сборная Советского Союза называю. Да, вот мы вам, когда будут ягоды, мы вам покажем, сравним, и будет вам что с чем сравнивать. И потом же напоминаю, что в том году мы тоже продавали саженцы. У нас многое заказывали даже по интернету и все. И вот поэтому, кому понравится какая клубничка, можно с нами созваниваться и заказывать саженцы. Удачи, всем здоровья!